Родители, которые есть у него. Даниил, 1 глава, 8 стих. Даниил 1, 8. Даниил положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского и вином, какой пьет царь, и потому просил начальника евнухов о том, чтобы не оскверняться ему. Я хочу говорить сегодня на тему «Живя по принципам». Или жить по принципам. Как лучше мне сказать? Жизнь по принципам. Давайте так сказать. Жизнь по принципам. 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 Здесь, вы, наверное, хорошо помните историю это. Потрясающий шанс, потрясающая возможность появилась у Даниила возвыситься. Потрясающий шанс появился у него прославиться. Он попал в поле зрения царя. И ему предложили стать одним из будущих лидеров страны. И он был один из немногих людей, которые избраны царем для возвышения, для продвижения по жизни, для правления в стране. И при этом ему дали возможность не только жить в царском дворе, но и пользоваться всеми благами царского. То есть уже жить на всю дорогу, то есть как хочет. То есть, причем это царь приказал, чтобы так заботились о нем, чтобы жили как хотели. Все это делали, все жили, пошли, воспользовались возможностью. Но Даниил стоял на принципе. На принципе. У него были ценности Царства Божьего. Я хочу начинать говорить о принципах Царства Божьего и о ценности Царства Божьего. Я обнаруживаю, благодаря этой проблеме, которая сейчас вокруг нас, о том, для себя, сюрприз для себя и своему удивлению, и я бы сказал, что неприятному удивлению. Я обнаруживаю, что люди, верующие, не всегда умеют жить по принципам. То есть верующие люди не всегда имеют жить по тем ценностям, которые они верят, и те ценности, которые есть ценности Царства Божьего. Они не знают, как жить по этим принципам и по этим ценностям. Одно дело иметь эти ценности в голове, другое дело слышать об этих ценностях, проповедовать об этих ценностях, говорить об этих ценностях, проповедовать об этих ценностях, но жить, особенно во время испытания, что-то там с микрофоном происходит, во время испытания и проявиться, и выйти как золото, к сожалению, очень многие не умеют жить таким образом. Они не знают, как устоять во время испытания, как стоять на принципе, и как принцип выдерживает терпение, то есть как это испытание, и как принцип избавляет потом от испытания. То же самое, как у Иисуса. Он был голоден, его дьявол поднял на горе,
и сказал ему: прыгни. Действительно, если прыгнет, ангелы спасет, написано. Но это легче, это короткий путь. Но он говорит: не, я не прыгну. Это значит, он должен пуститься еще несколько дней голодным желудком. А потом ему сказали: давай, сделай хлеб. Это, чтобы хлеб стал, чтобы камень стал хлеб. Он мог это делать, у него была возможность. Но не потому, что он не мог сделать это, не потому, что ему не было голодно. Он был голоден. Но принцип, он знал, как жить по принципу, по принципам. Он знал, как жить по ценностям. И благодаря ценности, которые у него есть, что нет, лучше сейчас пострадать чуть-чуть, лучше сейчас мучиться, чем сдать позицию праведности. Что я не пойду на компромисс, я лучше буду жить по правде. Вот это спасло его. Что побудило меня эту проповедь читать? Вы не представляете себе, что я слышу и что я вижу в последнее время. Я не знал, что люди верующие могут такими быть. Я не знал, что вообще есть люди такие. Я слышал, считал, знаю теоретически. Но я не настолько близко к этому не столкнулся, что верующие люди становятся другими, когда испытание, когда давление на них, чтобы идти в сторону. Вот, допустим, возьмем ситуацию с пастором Софией. Когда было всякое давление на меня, на церковь, она была рядом, она была верна рядом. Почему? Потому что не было куда идти. Потому что она была здесь помощником. Если она уйдет сама, останется у разбитой карета, у разбитой карета останется. И стала рядом: пастор, я вас так люблю, я умру за вас, я что угодно сделаю за вас, все, мы с вами навсегда. Сколько поцелуев у меня от пастора Софии, это, наверное, больше, чем, короче, не скажу, так, короче, то обнимаю с утра до вечера, хорошо? Но как только, что была возможность ей иметь, то есть уже другая ситуация. То есть у нее уже есть своя пригретое место, да? Человек там 800 или сколько-то, 1000 или сколько. Уже есть стабильный доход. А вы знаете, как я делаю церковь? Мы начинаем дошерные церкви, мы не делаем церкви пастор свободе, как другие. Что все пожертвования в центр, и все пастор контролирует и так далее. Мы здесь даем полную свободу. То есть раз ты начинаешь церковь, ты сам контролируешь твои пожертвования, у тебя все, ты царь и король. И пастор Сонди даже не надо отчет давать. И человек воспользовался этим 3 года, ни разу меня даже не пригласил в свою же церковь. То есть провела работу так, чтобы а пастор Сонди и апостольство даже, чтобы было далеко, да? А потом, когда уже появилась возможность, чтобы давление опять, либо сражаться, либо опять рискнуть. А зачем теперь рискнуть 3 квартиры в городе? Зачем теперь рискнуть 1000 человек с тобой? Пожертвования, десятины. Почему бы не просто все нормально, я вас люблю, но моя хата с краю. Не зачем. То есть уже есть куда уйти. То есть видно здесь пробел по принципам опять. То есть какая разница? Он говорит: какая разница? Мы просто вы идете своей дорогой, мы своей дорогой. То есть, какая разница? Нет проблем. Мы только у нас видение разное. То есть ничего страшного. Я не знаю. Но если тонко смотреть, люди, которые думают, знают, что это предательство. И как бы это маской, какой бы маской не покрасить это, да? И каким бы цветом бы это не поделать, то есть это все равно не жизнь по принципам Царства Божьего. В Царстве Божьем, вы знаете, что люди говорят? Твой Бог будет моим Богом. Твой народ будет моим народом. И твоя земля будет моя земля. То есть они поступают как Рув. И говорят, что мы в завете.
Царство Божие – это завет прежде всего, да? Но я, София, просто как пример я вам провожу только чтобы, потому что это свежее, да? Это как громкое такое. Но вот такой поступок, как у Софии, я вижу его с момента этих проблем каждый Божий день. Каждый Божий день. Каждый день. Именно более менее заметные ситуации. Допустим, на дне я разговаривал с одним пастором, не центральной, дочерней церкви, правобережной альянсов. И мне говорит этот пастор, что 2 человека из его духовного совета ушли к Рекуренеру. И я говорю, почему? Оказывается, что они, причем ушли только месяц назад. Только что дошло до них, они, кто-то распечатал из той церкви им, рассказы это Шварца, Ивана Шварца. И принесли им. И они посчитали и сказали, неужели это правда? Переговорили между собой, говорю, пастор Сандей способен на такое. И они пошли к своим пасторам и говорят, мы уходим. Потому что, туда, когда они мне рассказали, кто они, я в шоке. Это люди, которые оба, они родители, бывшие наркоманов. То есть, это люди, которые пришли, умирали. Кто из вас были связаны с наркотиками, дети и так далее, вы знаете, о чем речь идет. То есть, это люди, которые умирали, да? Пастор Сандей создал церковь, да? Через которые просто их спасли, а потом и детей еще и спасли, и они пришли в церковь, еще не только ходили в церковь, стали лидерами, стали духовный совет пасторов. И теперь по интернету, а кто-то, я люблю, как кто-то называет интернет, что это помойка или как там. Да, помойная яма или что такое. То есть это место, где все грязи приходят. И люди, которые 10 лет спаслись, человек, даже если это правда, допустим, даже если это правда, как я бы себя вел? Поэтому я в шоке. Я в другом мире просыпаюсь, потому что такой случай, это каждый день. Я уже, наверное, 100 таких случаев уже слышал. Что я человеку из церкви, конечно, Богу, все же говорят, а какая разница, это же Бог спас меня, это же Бог спас меня. Но Бог же, он не космонавт, Бог через людей только работает, да? Это понимаем. Но чтобы люди вычеркнули это, какой человек, человек не важен, это просто Бог напрямую. И таким образом, забывая даже то, что кто-то делал им добро, вот я с этим не столкнулся. Не столкнулся так плотно. Я теперь начинаю понимать, почему в нашей стране здесь, да, с тукашам так строго относились. Теперь я начинаю понимать. Потому что предательство было, это была страна сплошного предательства. То есть, а я же проповедовал даже о том, что это нормально быть тукашом. Это в Америке, я говорю, что когда, допустим, кто-то делает неправду, ездит на автомобиле, да, и видит, кто-то перегоняет там на красный, и звонит милицию, говорит. И что русские в Америке очень сильно ненавидят американцев за это. А в Америке, наоборот, таких людей награждают. Это считается хорошие граждане. И я, да, в сфере безопасности других, защиты. Но там это хвалится. Но русские не любят. Я думаю, почему русские это не любят? Потом мне там русские говорят, что в Союзе это предательство, это столько. Теперь, только вот теперь, я даже... Мне один пастор в городе говорит, пастор, ты никогда не поймешь наш менталитет, почему мы такие. Вот, допустим, он мне говорит, пастор мне говорит, а я понимаю Софию, потому что эта система уже была у нас все. Что родители даже написали или в нужное время кинули своих детей. Дети
в то время, в той системе, дети иногда писали что-то на родителей, на доносы, что даже на работе, коллеги, которые хорошо друг к другу относятся, оказывается, он тебе еще и напишет, что я это понимаю. Для наших людей это в крови говорит, такое предательство. И я думаю, я не думал, я не встречал этого. Это мне даже в голову, не приходит мысль. И, допустим, он мне говорит, это как будто нереально, как будто я в другом мире оказался. Он мне говорит, пастор, ты что? А я понимаю людей, этот пастор русский, украинец, говорит, а ты что, как ты понимаешь, что твои же члены церкви, которые ты поднимал, он говорит, я не понимал то, что случилось. Ты хочешь делать украинцев состоятельными, успешными, богатыми. А ты что, не думал, почему украинцы это не делают? Потому что ты еще наивный, ты еще нашего народа не понимаешь. И наоборот, в Украине, если я состоялся, у меня получилось, держи в расстоянии, или давайте служите мне. А чтобы вы все стали как я? Не. Он говорит, украинец это не сделает, потому что он понимает по системе, где мы жили, или русский не сделает это. Потому что он понимает, что если я сделаю все такими же, как я, меня уже не будет там завтра, говорит. Он говорит, почему в Киеве все пасторы отказываются делать церкви, как ты делаешь? Бог тебе дал людей, авторитет, ты берешь, разделяешь твою же церковь, 300 человек туда, 500 человек туда, и ставишь их без отсчета. С ума сошел. И говорит, никакой рус или украинец это не сделает. Почему? Потому что понимает, что предательский дух Советского Союза, совдеповская, еще живет во многих людей. Почему они это не сделают? Даже если эти не предадут их, но все равно у него самого страх сидит, что его все равно предадут. То есть он живет этой безопасностью, что меня обманут. Он говорит, я, допустим, это не сделал. Я это не сделаю. Ты это сделал, ты говоришь, что ничего страшного. Теперь кто прав? Он мне говорит, теперь кто прав? Я считаю, что я прав. У меня вся церковь целая. А у тебя, видишь, появилась София, появилась Коршинов. И еще, может быть, кто-то еще появился. То есть мне начинал говорить так. Но у меня, конечно, потрясение в том, как мне жить дальше. Жить, веря принципам Царства Божьего. Жить, как я живу сейчас, но быть уязвимым, подвергать себе опасности постоянной, или заботиться больше о своей безопасности и жить как все. Это вот самая большая проблема, которая у меня есть сейчас, на сегодняшний день, с этого декабря месяца, как это все началось. Потому что каждый день сталкиваюсь с ситуациями, которые не могу верить, я не могу поверить, я в шоке каждый день. Вот, допустим, даже сейчас мой пастор, вы видели, я сидел с пастором Андреем, мы говорили о ком-то. Этот человек, который, если я назову ее название, его имя все знают. Это человек, кого я сделал сцену, я взял ее с собой по всему миру, сделал героем, отец, сам тоже знаменитый человек. И теперь сомневается, не то, что сомневается, ладно, каждый может сомневаться, но выслушал всякий бред обо мне, и теперь говорю, я не знаю, пастор, то есть. Я думаю, Боже мой, я не могу понять. Даже если, ладно, пастор что-то сделал неправильно, ничего. Человек это меня сделал, он мне спас, он меня, я обязан ему. Что бы не сделал бы, даже я бы пришел и сказал бы, слушайте, я такое не понимаю, что-то случилось и так далее. Но начинать распространять или начинать верить каким-то слухам, начинать очень тяжело быть
в моем состоянии. Не дай Бог, чтобы вы поняли, о чем я говорю. Допустим, как я могу, вот, то есть люди не умеют жить по принципам. Допустим, что эта девушка бы сделала, о которой я сейчас говорю? Она должна была сказать по слову, что такое принцип, как Даниил сделал. Да, это той же самой ситуации, как Хам. Вы знаете ситуацию с Хамом, да? Хам, да, Ной был наг. И Хам видел эту наготу и воспользовался. Он признался, что он наг, и не высмеял, можно сказать высмеял, что он признал факт наготы не со страданием, не с покрытием, не с пониманием, не с благодатью, а с такой позиции осуждения. Ты опустился до такого уровня, напился, и ты себя называешь папой. Еще и не то, мало того, что напился, ты еще и то, и за это заслужил проклятие, друзья. Но братья, которые поняли принципы Царства Божьего, сказали, даже если он напился, даже если он, но это человек, благодаря которому мы вошли в лодку. Если бы не он, мы бы не попали в эту лодку. Мы бы уже были уничтожены вместе с остальными. Но чтобы люди это не вспомнили, что, слушай, если бы не он, я бы уже не был, я бы уже тонул с этими давно. У меня не было бы разговора, кто прав, кто не прав. Это то, как София должна была себя вести, потому что она должна была упасть, она хотела прыгнуть с 15-го этажа. Когда я ее, она сама говорит, спас. Шидловский, то же самое. То есть вот эти все ситуации, как что говорит по поводу Сафонова, 19 лет, был в банде, группировке, спас его, сделал человеком. Теперь он дает оправдание людям, которые его слышат. Как ты мог написать на пастора? Я не хочу, это адвокаты на меня, мне же обещали 12 лет. Сказали, что если я это не сделаю, мне 12 лет светит. Чтобы себя шкуру от 12 лет, поставить заявление на человека, который тебе дал жизнь, все то, что ты имеешь. За подушка не будем говорить. Вот это же все, это же экзамен очень серьезный. Тогда я должен еще прийти сюда, смотреть на вас. Это какой мой экзамен? Прийти сюда опять на служение, смотреть на вас, как будто у меня ничего вообще не было. Смотреть на вас таким же теплом, смотреть на вас с такой же верою, как я всегда, смотреть на вас и еще продолжая рисковать собою, поднимая, рискуя все равно поднимать. Зная при этом, что это будет, все равно, по-любому. Кто-то из вас опять завтра пойдет напишет заявление. То есть у них 600 или 60 или сколько там заявлений. То есть это же мои люди, которые... И этот пастор был прав в этом плане. Он говорит, ты хотел делать украинцев богатыми. Это потому, что ты не жил, как я жил. Ты 40 лет при этой системе, говорит. И говорит, вот, а кто теперь пишет против тебя? Ты кого ты хочешь сделать счастливым, видишь? Потому что если бы получилось бы, тогда ты хороший. Но ты только хороший на какое-то время, пока я не стану самостоятельным. Когда я стану самостоятельным, это не ты сделал, это я сделал. Он мне так говорит. А если не получится, не я принял решение, не я виноват. Вот он меня толкнул. И получается, что мне делать? Я постоянно думаю об этом. Я постоянно говорю, что я должен измениться. Я слишком много доверяю людей. Я слишком много люблю людей. Я слишком много ощу помочь людям. Я должен измениться. Я должен жить по-другому. Но у меня не получится. Потому что я начну думать, что это получается не стать как все. Даже если я страдаю от этого всего. Во-вторых,
это значит не изменить Богу. Если я перестану жить по этим принципам, которые сам Бог жил, Иисус сам, желая помочь людям, его распяли. Ему больно за это, но он понимает, что ему лучше быть верным принципам Царства Божьего. Вот, допустим, кто-то, девушка, женщина, короче, вот такие истории, просто масса, на каждом шагу. Человек, который умирал от рака, Бог ее исцелил. Наш лидер ее из домашней группы, она 3 месяца возила ей еду, у нее нет, дети ее не верующие, они ее не... 3 месяца, каждый день, меня возила, это она меня мучила просто. Наша сестра из моей домашней группы, давайте, пастор, поедем туда. И я ездил в эту больницу, но я даже не за себя не говорю, я не сколько раз. А она постоянно туда. После того, как она выздоровела, эта женщина, ситуация начинается. И говорит, она приходит и говорит, благословите меня, я хочу туда уйти. Почему? А здесь нет любви. Я говорю, ну, выздоровелась. Теперь о любви задумалась. То есть, вот, как вам сказать, а что сказать, допустим, сегодня же, человек, который мне делает массаж, 2 сына у него, мужчина с женой, 2 сына. И оба сына были наркоманами. Ко мне домой приходит, общаемся, шутим, принял как человек из дома. Спрашиваю сейчас у подруг, знакомых, и говорю, что там случилось, где этот массажист, что-то звоню, я говорю, не могу. Говорю, пастор, вы не знаете? Я говорю, я не знаю, что там. А он прислал смс-ку пастору, дошерной церкви. смс-ку пастору из-за этих всех ситуаций, да? Что-то тут вещи там, или кто-то ему рассказал, из еврейской общины, или что-то сын, или туда ходит. Что Кодос воз здесь, или что-то там, что это не сила Божья и так далее. Представляете себе, пишет смс-ку, мы уходим из вашей церкви, 2 сына уже 5 лет, Николаса, стали людьми, 2 сына, нету третьего, то есть единственный, за что они жили. Я помню, как они пришли первый раз сюда, муж и жена, они бели, они не жильцы, они депрессии такой. Я лично молился за них, пастор определили, как возили с этими ценами, сыновьями. Теперь стали людьми. Теперь кто-то сказал на этого человека, кто тебя спас, что он колдун, что это не церковь. И ты берешь, уходишь в баптистскую церковь. Я говорю, мне просто хочется, опустить руки. Говорю, Господь, сделай, что хочешь с этим твоей церковью. Я не хочу. Просто возьми, сделай, что хочешь. Вообще, или меня собери, я не знаю. Потому что я не могу. Как жить после этого? Люди не умеют жить по принципам. Стоят на принципе. Жить по принципам. Это же еще, мы еще до крови не сражались. Это еще не все хуже, самое хуже, что может быть. Помните при коммунизме? Пистолет вот так ставили. И говорили, отрекись от креста. Или ты будешь жить. И бывали такие, которые отрекались. Но люди, большинство стояли, поэтому вера осталась до нас. Но я вижу это при своей жизни, как люди молятся Богу, ревностны в церкви, но когда испытания жизни приходят, растают, как мороженое перед 40 градусов температуры. То есть это проблема. Люди не умеют жить по принципам. Давайте прочтем эту историю еще раз. Кто-нибудь возьмите микрофон. Есть там у вас? Даниил, 1 глава. Даниил 1:8. Даниил положил в сердце своем несколько... Давай с 3 стиха.
И сказал царь Асфеназу, начальнику евнухов своих, чтобы он из сынов Израилевых, из рода царского и княжеского, привел отроков, у которых нет никакого телесного недостатка, красивых видом и понятливых для всякой науки, и разумеющих науки, и смышленых, и годных служить в чертогах царских, и чтобы научил их книгам и языку халдейскому. И назначил им царь ежедневную пищу с царского стола и вино, которое сам пил, и велел воспитывать их 3 года, по истечении которых они должны были предстать пред царя. Между ними были из сынов Иудиных Даниил, Анания, Мисаил и Азария. И переименовал их начальник евнухов Даниила Вальтасаром, Ананию Сидрахом, Мисаила Месахом и Азарию Авденага. Даниил положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского и вином, какое пьет царь, и потому просил начальника евнухов о том, чтобы не оскверняться ему. Видите, он же понимает, если он не будет есть, он будет худой, он потеряет шанс, он потеряет назначение. Но он знает, что быть верным Богу оправдает его рано или поздно. Верность Богу, Бог найдет свой способ, свои пути, как его спасти. Даже если от него откажутся, даже если он потеряет эту позицию. Верность, даже когда тяжело. Верность принципам, даже не человеку, а Богу. Нам надо начинать понять, что мы наги перед Богом, что мы под Богом ходим. И каждый день наши решения мы сдаем экзамены, друзья. Помните историю с Иосифом? У него была возможность спать с этой женщиной, да? Но он говорит, нет, я не хочу, как он сам сказал, я боюсь Бога и начальника своего доверия я не хочу предать. Никто не знал, но принцип, жить по принципам, она всегда больна и тяжелее, но рано или поздно она оправдает. Вот здесь этот принцип оправдал Даниила. Там этот принцип оправдал Иосифа. Почему я проповедую об этом? Я думаю, Боже мой, если у меня церковь такая, которая разлагается на всю сторону только по слухам, а если бы это была правда? Ладно, если бы это была правда, я бы терпел. Но тем более, когда явно никто ничего никогда не докажет и не может быть. Ладно, другой. Как это люди, кому ты думаешь, ты доверял всю свою жизнь, могут потерять доверие так быстро? Или идти на такие... Вот, допустим, один муж говорит своей жене, ты еще ходишь в церковь, да? Давай будь аккуратный, не садись первые ряда, потому что там записываю все. Давай только, не подходи к пастору Сандей, потому что все снимается. Давай ты только последние ряда, потому что, кто его знает. Не надо светить. Я говорю, Боже мой. Нам тогда не срочно надо принимать меры. Принять меры, по крайней мере, учить людей о том, что значит быть верным Богу даже до смерти. А некоторые просто говорят, ничего, просто Бог нам открыл перейти в другую церковь. И говорят, что ты же больный. Ей поставили диагноз рака. Он говорит, и ее подруга говорит, давай пойдем к пастору Сандей. Нет, а пастору Сандей сейчас же такое говорят. Такие сейчас шум возле него. Не, мы перешли в другую церковь. Это при том, что это все неправда. Вот, я не знаю, как вы, да? Но, может быть, это вас удивляет или не удивляет. Но меня это не только удивляет, это меня уничтожает вот эти действительности такие. То я в шоке, потому что я доверяю, а я же максималист. Я же доверяю всю свою жизнь людям.
на 100%, на 100 лишних процентов. Потому что я вкладываю в себя так, как фанат в люди, веру и доверие. И такие вещи для меня, они очень сильно работают. Но зато моя жена теперь, это ее время. Потому что она теперь мне говорит, видишь, умнеешь в 40 лет. Надо было дожить, мне говорит, до 40 лет. И 42 года, чтобы до тебя это дошло, что оказывается люди лукавые. Здравствуй, мой муж. Или как вы думаете, о тех пасторах, мои пасторы, которые самые тяжелые минуты их жизни, прибегали ко мне, я сделал все, что мог, как для себя. Теперь говорят, скоро пойдет давление на посольство Божие. И что, быстренько подали свою на перерегистрацию в церкви. Они говорят, не, мы с вами, только чтобы убрали оттуда слово посольства Божие, чтобы никто не знал, что мы связаны. Как я, один человек, должен это все перенести? Нет, то есть это через мою душу каждый, потому что их все я люблю, и я думал, что они как я. Я всегда думал, что они как я, что все люди как я. Оказывается, что люди отличаются. Но я хочу все равно, чтобы был остаток. Поэтому я считаю эту проповедь. И я думал, что эта проповедь откроет глаза некоторым из нас. Чтобы мы поняли, что верность принципам всегда лучше, чем временный компромисс. Потому что мне, допустим, адвокаты мои, что они говорят? Они говорят, все эти ребята, которые на вас наговорили, что они себе уже яму закопали. Потому что они не только, они думают, что милиция обещала, милиция выполнила, но на самом деле они уже стали рабами в этой системе, потому что они уже оттуда, они себе наговорили, короче. То есть они не знают, что в конце концов быть верным принципам всегда лучше. И принцип всегда оправдает. Но вот компромисс, оно всегда уничтожит. Вот другая ситуация. Там же в Данииле, 3 глава, 13 по 18 стихи. Читайте, пожалуйста. Я в последнее время начал вспоминать, вот особенно как Андрей сейчас приехал. Он постоянно мне, когда он был со мной рядом, задавал мне один и тот же самый вопрос. Я думал, что я ему ответил тогда, потому что я думал, что я его понял. Только сейчас, благодаря этой проблеме, я понял, что я его не понял. Я ему не понял то, что он хотел сказать. Он постоянно мне задавал вопросы одни и те же самые тогда. Говорит, пастор, ну, как вы считаете, почему люди в церкви, у них все, пока они в церкви, все классно, все хорошо, ну, вроде бы они верующие все. А в миру не получается у них жить по этим, ну, вещам, то, что вы учите. И я думал, что как это не получается. Я думал, что не, он просто не понял людей. Ну, откуда ты знаешь, что люди не живут поэтому? Он говорит, я же сталкивал, я знал, что люди не живут. А я не могу поверить, что люди не живут. Вы представляете, насколько я наивный. И это так достает мою жену, вы даже не знаете, как это достает. Я говорю, я тебе смотрю на тебя, пастор. Как будто вроде бы умный человек. И с другой стороны, такие вещи не понимает, говорит. Он говорит, не все как ты, празднись. И теперь только я начинаю понять то, что Андрей постоянно говорил. Что люди, оказывается, не могут жить по этим ценностям и принципам, как мы даже проповедуя об этом. Теперь я начинаю его понять, что действительно, может быть, действительно люди живут, как они жили до того. Он так мне всегда говорит, что у них уже есть образ, система, и что они начинают продолжать жить по той системе. Хотя они уже другое знают, но они не живут по этому. Вот теперь я начинаю это понять, друзья. Не все. Но вот есть люди такие же, да? Нет, я не знаю, что вот пастор говорит, что они такие люди изначально лукавые. Но я не могу поверить, что они изначально... Может быть, я опять заблуждал, я уже не уверен. Но мне
очень верить, что они изначально не были лукавыми. Вот, допустим, эти все люди, которые я сейчас говорю, что они сейчас кидают и говорят, что нет, мы считали что-то. У них действительно сомнение пришло. Они были искренние. Это люди, которые были лидерами в духовном совете. Это люди, которые служат, вот как и вы. Не которые были лучшими вас, как лидеры. И у них было искренно. Но у них, что я говорю, что у них какое-то сомнение появилось. И они искренне сомневаются. Искренне. Просто я не могу понять, почему они не поступают по принципам. Чтобы вывести, может быть, все до конца. Или, может быть, прийти к пастору, поговорить на чистоту. Почему они не идут по принципам до конца? Это то же самое, как епископы, да? Епископы, которые все это наговорили. Они меня уже, если бы по епископам, они меня уже посадили, уже осудили. Они же сказали, мы считаем, что пастор Сандей ответственный за организацию King's Capital и все финансовые. То есть они very ответственны. Искренне, они very ответственны. Но почему они не поступали по истине, по слову, по принципам, чтобы выяснить, истину ли это или нет? То есть, я думаю, что люди, я лично считаю, может быть, опять я ошибаюсь, потому что я уже ничего не понял. Я считаю лично, что люди просто искренне заблуждаются. Я всегда так считал, что никто не может сознательно идти на зло. Но эта ситуация, которая происходит, меня меняет. Я начинаю думать, что есть люди, которые сознательно идут, верующие. То есть, оказывается, есть такие, которые способны на то, чтобы сознательно идти на компромиссы, чтобы себя шкуру спасти. Это то, что я начинаю обнаруживать. Я всю жизнь всегда думал, если даже верующий что-то неправильно делает, скорее всего, его запутали, или он не знает, или он ошибается. Но теперь я начинаю понять, что люди делают неправильно, не только потому, что они ошибаются, а потому что интерес свой ставят выше, чем интерес Бога. А как я жил в наивности, думал, что если он верующий, что он ставит интерес Бога, естественно, особенно если он ходит ко мне в церковь, слышит мои проповеди, если я это все ему учил, 10 лет, 5 лет, не может быть иначе, я думаю. Оказывается, что люди могут это все слышать. Они не взросли в себе способность жить по-другому. Да, считайте это местописание. Даниила 3, с 13 по 18 стихи. Тогда Навуходоносор в гневе и ярости повелел привести Сидраха, Месаха и Авденага. И приведены были эти мужи к царю. Навуходоносор сказал им: «С умыслом ли вы, Сидрах, Месах и Авденага, были богам моим не служите, и золотому истукану, который я поставил, не поклоняетесь?» Видите, принцип, опять же, получается, что люди, которые живут по принципу и по принципам, намного меньше, чем люди, которые на авось идут. Вот, допустим, в этой ситуации вся страна, царь приказал всю страну, и там было 3 миллиона евреев, или я не знаю, сколько миллионов, но много. И они все пошли на компромисс, потому что они хотели шкуру спасти, жизнь спасти. О, моя ребенок, о, моя жена, о, моя... Не все, как я, допустим, радикал. Если жена, дети, Бог о них позаботится. Иду на принцип, да? Оказывается, не все способны так жить. То есть это тяжело людям вот так принять такое решение. Вот эти люди не могли принять, но Даниил смог принять это решение. Потому что тяжело. То есть, но я хочу, чтобы мы с вами дошли до того момента, когда мы сможем сказать, я смогу принять такое решение. Дальше. «Отныне, если вы готовы, как скоро услышите звук трубы, свирели, цитры, цевницы, гуслей, симфонии и всякого рода музыкальных орудий, пойдите и поклонитесь истукану, который я сделал. Если же не поклонитесь, то в тот же час брошены будете в печь, раскаленную огнем, и тогда какой Бог избавит вас от руки моей?» И отвечали Сидрах, Месах и Авденага, и сказали царю Навуходоносору: «Нет нужды нам отвечать тебе на это. Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей царь избавит». Видите, это же тяжелое испытание. 3 человека, 4-й Даниил, которые смогли сказать: мы пойдем в печь.
И я даже думал, что, может быть, нам с вами не надо спешить. Потому что еще неизвестно, как кто себя поведет, когда попадет в эти следственные органы или какие-то комнаты с этими прессингами и так далее. Но нам надо все равно хотя бы основу себе заложить. Основу слова Божьего и принципа. В голове себе забить это, что бы то ни было, я буду стоять. Я недавно читал историю, книгу, где убивают человека и говорят ему, и он спрашивает у этих людей, которые хотели его убить, что вы хотите меня убить? Они говорят, да. А он говорит, я ждал этого, я жду вас. У него 9 детей. И он говорит, что я за идею лучше положу жизнь, чем пойти против принципа. Я думаю, что нам надо больше даже читать такие принципы, такие литературы, чтобы себе даже видеть, что люди как мы, не только Иисус. В истории христианства, если вы будете читать историю раннего христианства, почти 40% всех верующих в одно время, они вынуждены отдать свою жизнь, чтобы не отречься от Господа. До 40% было моменты такие, когда все было тяжело, не то, что сейчас. Если сейчас такой ерундовое, элементарное давление, и люди уже себя так ведут, а что будет, если будет такое же давление, как тогда? То да будет известно тебе, царь, что мы богам твоим служить не будем, и золотому истукану, который ты поставил, не поклонимся. Вот принцип. Это называется принцип. Это называется что? Принцип. Мы не поклонимся. Делайте, что хотите со мной. Сколько из нас может такое сейчас сказать? Вы знаете, я не буду рассказывать, я, получается, рассказывать все негативные, то, что сейчас возле нас происходит. Вот, допустим, одна девушка в моем офисе работает. Я прихожу на работу, одна же говорю, а где она? Она перешла в другую сектору. Почему? Но у нее сомнения, потому что вот все эти скандалы вокруг церкви. Человек меня видит каждый день, и у нее сомнения, святая нашлась. Я говорю, красота. Я говорю, что теперь уже делать? Но я вам скажу, что есть другие люди, не только такие люди. Все-таки есть такие люди, как Даниила, как Иосифа, как эти все великих людей. Потому что как минимум 2 человека ко мне подходили из нашей церкви, говорили, пастор, киньте все на нас, мы пойдем, возьмем на себя все. И я говорю, зачем? Ничего на вас кину, я ничего не сделал. Ничего кинут, если бы еще кинут. Но вот это герои, эти люди, которые готовы себя жертвовать, чтобы невиновного человека не наказали. То есть тоже такие люди. Но вы знаете, я тоже недавно читал одну фразу такую, которую мне прислал пастор Михайлик с Америки. Это Мартин Лютер Кинг, младший, вот этот африканский герой в Америке, да? Он сказал, что во время испытаний и тяжелых сражений, он говорит, после того, как все проходит, удивляет нас не шум и крик и угроз наших врагов, больше всего потрясает и удивляет, а молчание и беззвучное молчание наших так называемых друзей. Или колечных друзей, колечных друзей. То есть люди, которые должны были бы, которые ты считал друзьями, вот это больше всего разочарует, что это больше всего удивляет, это больше всего поражает. Не крики, не угрозы врагов, а какое-то безголосное молчание твоих друзей, так называемых друзей. То есть, когда угроза приходит к тебе, люди не хотят, чтобы осколки попали к ним. Люди боятся осколки. Может быть, осколки попадут и исчезают на время. Но в Украине еще есть другой момент. Когда мы говорим
Да, пастор, мы за правду, мы за истину. Но кто его знает? Зачем тогда об этом не надо говорить? Ну, просто мы где-то потихонечку, ну, светить нельзя, мы поддерживаем все равно. Без риска. Вы понимаете, что я имею в виду? Ну, мы здесь ожидать одну позицию. А зачем начинать это сам? Ну, посмотрим, какое направление пойдет, туда подует ветер, и туда... Не как вы. И пастор, идите сюда, вот, Надежда же, да? Вот, да. Вот, допустим, я вам расскажу за эту женщину. Она еще с одной Татьяна Куценко, и Арбузова. Когда самое такое первое такое давление было на меня, тогда, сейчас я более спокойный, потому что уже не страшно потерять церковь сейчас, потому что церковь сама уже будет жить без меня. Но тогда нам было всего лишь 3 года. И эти 3 женщины ходили, они оставили работу, уволились по собственным инициативам и начали ходить по кабинетам. Они обходили все кабинеты этой страны, только чтобы меня тогда тоже не выгнали из страны. Но благодаря им, мы с вами, кто пришел после 3-й годовщины, благодаря им мы с вами еще имеем посольство Божие. Вот, но не все, как вы. Даже тогда люди все, некоторые больше всего говорят, ну посмотрим, куда подует ветер. Ну, подождем, увидим. Что вы скажете? Пастор, вы знаете, я хожу в другую церковь. После того, как Вера Веселовская... Да, дочерняя церковь. Но после того, как Вера Веселовская вот, на лидерских сказала, я себе приняла решение, я буду ходить и туда, и буду ходить на ночные. Да, действительно, нам было 3 года. Я только пришла в церковь. И Татьяна Куценко мне говорит: Надя, мне Бог показал, что через тебя можно идти в эти организации, в министерство. Я говорю: Таня, ну если тебе Бог сказал, скажи, как я должна это делать. Она говорит: возьми свою записную книжку и листай. Ну, я проработала 20 лет в большой организации, я заходила во все министерства, и они приходили все к нам. Поэтому для меня хождение по высоким инстанциям это была не проблема. Вот. Я начала листать записную книжку, нашла там одного, звоню и говорю: твоя жена дома? Он говорит, она говорит, он говорит: нет. А что ты хотела? Я говорю: ты знаешь, что ли, я не знаю, мне нужно как-то выйти на кого-то, чтобы какого-то влиятельного. Он говорит: так ты ж сутки сам работала. Я говорю: ой, Боже, да. Я говорю: ну тебе нужна моя жена? Я говорю: нет, я уже все поняла. Я звоню Татьяне Куценко, Лидии, мы собираемся у нее и начинаем разрабатывать план. Как написать письма, как идти к ним, все. И, конечно, Григорий Михайлович, я с ним работала, он очень хороший человек тогда был, сейчас я не знаю. Он, конечно, помог. Он тут же позвонил в кабинет министров Курасу, Ивану Курасу, и говорит, что здесь девочки пришли по серьезному вопросу. А Курас курировал спорт и религию. Вот. Он говорит: тебе послать их или я возьму документы? Он говорит: нет, все оставлю себя. Вы знаете, одним звонком тогда были решены все вопросы. После этого уже пришла... Много раз ходили. Это Это она просто по чуть-чуть говорит. Вы же до того 2-3 месяца ходили, до того, как туда попасть. Да. Но, допустим, я помню, что вы ходили в какой-то кабинет по делам или куда-то, и им говорили, что Сандей, он наркотиками торгует. Что вам, девушка, мы имеем на него такие досье, мы имеем на него такие факты, у нас все собрано, вам и будет стыдно. Они говорят: вы такие красивые женщины, хорошие, приятные, но вам за него будет стыдно. Перестаньте ходить, потому что мы все сейчас видим. И вам будет стыдно, что вы когда-то ходили за него. И они говорят: нет, мы его знаем, нам не будет. И
были ли разные угрозы на их сторону? Вы знаете, да, были угрозы, я уже забыла, это же давно было, пастор все помнит. Вот, были угрозы, нам действительно нас запугивали, говорили, но мы, несмотря ни на что, я вообще такая отчаянная была, несмотря ни на что, мы всегда шли, и мы очень много ходили, просто это уже не скромно говорить, но действительно тогда была большая работа сделана. И после этого за нами пришли семья Черновецких, и стало уже веселее. Слава Господу. Что вы теперь Пастор, я вот смотрю на людей, действительно, мне все время хочется плакать. Почему? Потому что, зная вас с 96-го года, зная, чем вы занимаетесь... Я еще одну ситуацию помню. Я ходил, вот ее подруга Лидия, как раз предоставляла мне квартиру ее бесплатно, чтобы я уединился каждую неделю. И я однажды прихожу, и она такая, она всегда меня обнимает, целует. Тут просто здравствуйте, приходите. Меня приняла, ничего. Но она какой-то грустная. Я говорю, что случилось? Она ничего не говорила, ушла. Я там побыл 3 дня, молился, постился. А потом на 3-й день она себе мне дала угощение, готовит мне кушать, прежде чем мне уйти. И она начала мне рассказывать. А я была со своими знакомыми, высокопоставленными, там, театра и так далее. И они мне сказали, что это большие, она мне говорит, это большие люди, они не могут врать, они все знают. Но я вам тогда не хотел сказать. Но теперь, после этого поста, я думал, если человек не кушает, не пьет, ничего, 3 дня или неделю здесь, только молится, закрывается сам, ищет Бога, за нас молится, как это он может жить двойную жизнь? Короче, она решила мне рассказать. Она говорит, я решила вам рассказать. Мне почему я тогда было плохое настроение? Потому что мне говорили, что оказывается, у вас 4-этажный дом за Киевом. Вы все десятину пожертвовали себе в кармане. Вы жили, они говорили, что они вас знают, фотографировали. Они все, у них все есть, что мы просто вы нас за уши лапши вешите. И я говорю, неужели пастор может так играть роль? И было грустно, что я дура, бегу за него. Ну, короче, что вы хотели сказать людям? Вы знаете, все эти нападки идут от того, что люди просто завидуют нашему пастору. Это самая большая истина. Вы знаете, если бы этого не было, люди бы не вели себя так. Мне очень горько и жалко, я всегда плачу за пастора Софии. Я ее помню еще в самом начале, когда ее ребенку было 5 или 7 лет. Мы ходили вместе на ночные. Я вообще, то, что я знаю, мне вообще просто жить не хочется из-за того, что я готова, я себе иногда... Я иногда, вы знаете, пастор, лежу и думаю, вот подойду к пастору, скажу, вот вместо его убейте меня. Это будет лучше, это будет правильнее. Поэтому я вас умоляю и прошу, никого не слушайте. Вы видите пастыря каждый раз. Он свою душу отдает за нас. Как можно сегодня быть в предательстве и быть вдалеке от него? Я считаю, что это просто преступление. А нам, как верующим, и если мы боимся хоть чуточку Бога, мы должны действительно действовать так, как говорится в Библии. Будьте благословенны. Пастор, мы вас все любим.